Около ста парней и девчонок, занимающихся под руководством Богдана Луцая, Юрия Ковзикова и Елены Богоявленской, вышли на татами для того, чтобы определить сильнейших. Прошедшее соревнование стало настоящим праздником спорта, как для юных каратистов, так и для их главных болельщиков – родителей. Мы проводим постоянный турнир клуба «Фудосин» по карате. Участвуют спортсмены с Бердянска, с Новосилевки, с Приморска, из Мелитополя. Соревнования проходят по главным направлениям карате – это ката и кумите. Личное первенство. В торжественной обстановке прошел парад открытия. Поздравить спортсменов с началом старта пришел депутат городского совета Евгений Георгиев. Вы большие молодцы, вы очень здорово показываете хорошее мастерство в своем виде спорта. Самое главное, что это замечательное занятие для молодежи. Я думаю, что Восточку очень много. И здоровья, и хорошего восточку. И я думаю, что вы, если будете продолжать заниматься, добиваться успеха, то вы станете замечательными людьми, гражданами нашей земли, нашей страны, нашего города. Почетный гость обратился со словами напутствия к участникам первенства. Подарил спортивный инвентарь и вручил сертификационный документ о присвоении пятого дана черного пояса президенту клуба «Фудосин» Юрию Ковзикову. После торжественного парада открытия стартовала спортивная программа. В течение нескольких часов бердянские каратинцы Артисты определяли сильнейших воспитанников клуба в таких разделах карате, как кота и кумите. Наиболее успешно в этот день выступили и стали победителями соревнований в турнире парней Михаил Черенов, Дмитрий Резник, Артем Долинский, Иван Черкас, Илья Поповкин, Андрей Конопелько, а также Александр Петюкин, Богдан Калачев и Иван Зыков. Мне очень нравится карате я год занимаюсь. Или полгода, но я не знаю. И мне очень нравится карате Ну, и тренер, конечно же. Я на этих соревнованиях выступал в двух видах и занял первых, два первых места. Хорошие результаты и уровень подготовки на соревнованиях показали и воспитанницы клуба «Фудосин». Многие из участниц соревнований с удовольствием занимаются восточным единоборством и планируют добиться высоких результатов в этом виде спорта. Мне каратэ нравится, потому что можно защищаться, это самооборона очень полезно. В этих соревнованиях я, я заняла третье и второе место, а в этих я хочу занять первое. По результатам напряженной борьбы в девичьем турнире в этот день лучшими стали Дарья Солер, Екатерина Василенко, Анна Гедалович и Анастасия Белоровская. Прошедшее соревнование стало хорошей пробой сил для воспитанников клубов «Фудосин» перед важными всеукраинскими и международными стартами.